Всем привет! Конечно, всем нам интересно смотреть видео о дорогих тачках, о шикарных автомобилях, разрывающих все шаблоны скорости. Это увлекательно и непрактично, ведь и стоимость их, мягко говоря, бьет по банковскому счету. Поэтому сегодня мы подобрали список авто, стоимость которых варьируется от 1,5 до 2 миллионов рублей. Мы подобрали десяток машин для своих цен, очень даже приличных по характеристикам и качеству. Придержите свои денежки при себе, пока не досмотрите это видео. Пристегнитесь и погнали! И начнем мы с автомобиля, который позволит за 2 миллиона рублей получить полную комплектацию с поразительным количеством дополнительных опций. В такой полностью набитой Шкода Rapid будут Parktronic, Big Xenon, продвинутый климат-контроль, адаптивный круиз-контроль и, конечно, это не полный список. Если вы заинтересуетесь, он будет внушительным. Визуально Шкода Rapid — это весьма стильный седан, который не стоит на месте и эволюционирует в своем дизайне. Форма кузова с годами становится все более спортивной. Треугольные светодиодные фары вкупе с более мощной решеткой радиатора в итоге создали новый образ этой модели. Плюсом к стилю идет и функционал. За современной системой задней оптики найдется багажник объемом более 500 литров, в котором еще и розетка найдется. Конечно, внутри все в порядке, просторный, комфортный салон, обзор с водительского сиденья 360 градусов, ну а венчает все это богатство руль, на котором держится не только управление автомобилем, но и медиасистемой, телефоном и бортовым компьютером. Но инженеры не остановились на изменении дизайна, конечно, они сделали авто функциональнее. Например, перенос управления мультимедийной системы на руль позволил освободить место для нескольких разъемов USB-C. А кто сейчас не любит подзарядить смартфон или наушники? Еще немного о салоне. Обивка сидений зависит от комплектации, но ведь мы уже выяснили, что она у нас самая полная, поэтому вам обеспечен салон с приятной замшевой отделкой. И да, все, что мы сегодня рассматриваем, конечно, не электромобили. На автомобиле ставятся бензиновые моторы. Два из них четырехцилиндровые атмосферники с распределенным впрыском, один турбированный. Любой из вариантов современный и совершенно точно способный обеспечить нормальную тягу двигателя. Не будем задерживаться, у нас еще вся десятка впереди, тем более что Volkswagen Polo напрямую связан со Шкода Rapid, поэтому продолжим именно этой машиной. Во-вторых, он не менее популярен предыдущего варианта. В-третьих, это примерно один ценовой сегмент, а значит, что примерно за те же 2 миллиона получится получить полную комплектацию этого седана. Есть различные варианты от двигателя объемом 1,6 литра мощностью 90 лошадиных сил и пятиступенчатой коробкой передач до 123-литрового мощностью 125 лошадиных сил с 7-ступенчатой коробкой передач и двойным сцеплением. В общем и целом есть из чего выбрать. Средний расход топлива составляет 7 литров на 100 километров, но это не все. Хотя салон и выглядит лаконично, комфортная дорога обеспечена как водителю, так и пассажирам. В лучшей комплектации в авто встраивается и цифровая приборная панель, и кнопка запуска двигателя Press and Drive, и автоматический климат-контроль, и, конечно, никуда без кожаного руля с подогревом. И, конечно, не стоит забывать, что Volkswagen — это все-таки немецкое качество, даже если это B-сегмент. А что насчет китайских гигантов? Конечно, без них нынче никуда. Весьма распространенная марка автомобилей Haval, конечно, может предоставить вариант по доступному бюджету в довольно приличной и приятной комплектации. Haval H6 за 1,5 миллиона рублей. В лучшей своей комплектации этот внедорожник имеет бензиновый двигатель на 1,5 литра мощностью 143 лошадиных сил, на выбор автоматическую или механическую коробку передач, что повлияет на привод передний или полный. Опять же, в лучшей комплектации может быть оснащен высокопрочной конструкцией кузова, передними, боковыми и шторками безопасности, системой экстренного торможения, системой контроля давления в шинах, парктроником и камерой заднего вида, бесключевым доступом, датчиками света и дождя, системой громкой связи Bluetooth и 7-дюймовый сенсорный дисплей с DVD-мультимедийной системой. Также возможно оснащение сиденьем водителя с регулировкой по 10 параметрам, подогревом для передних сидений, климат-контролем с вентиляционными отверстиями для задних сидений, люком с электроприводом, круиз-контролем. И никуда без системы Start and Stop, 4 дисков тормозов с ABS и EBD, электронной системы контроля устойчивости ESC, независимой передней подвески со стойками Макферсона и независимой задней подвески с двойной поперечной балкой и торсионными пружинами, а также интеллектуальной системы полного привода. А вишенкой на торте будет великолепный кожаный салон. А что, вы сомневались в китайском автопроме?
Все еще сомневаетесь? Ладно, тогда поговорим о корейцах. Они сейчас делают все модное, а значит доступное: сериалы, фильмы, музыку и, конечно же, автомобили. Хэтчбэк Kia Rio X в своей максимальной комплектации умещается в цену 1 миллиона и 900 тысяч рублей. Эта версия авто с увеличенным до 20 сантиметров клиренсом позволяет облегчить проходимость авто в различных условиях. Также изменены настройки подвески, а неокрашенные пластиковые накладки кузова имитируют стиль кроссовера. Эта модель получила улучшенную обзорность, многофокусные светодиоды в фарах, необычную форму радиаторной решетки, хромированные накладки и полный комплект полезных опций. В салоне цифровой дисплей с диагональю 8 дюймов, новейшая навигационная система, под капотом бензиновый двигатель объемом 1,6 литра с мощностью 123 лошадиных сил. Комплектуется автоматической коробкой передач, которую пользователи характеризуют как работающую четко, переключающуюся без задержек. Многие считают этот автомобиль экономичным, практичным и неприхотливым. Остаются вопросы к эргономике водительского сидения, в котором не продумана поддержка поясничного отдела спины, но с таким количеством плюсов мы допускаем, что этот минус можно решить. Ведь так? И еще один китайский внедорожник, который в своей люксовой комплектации влезет в 1,9 миллиона рублей. В нем есть вариант комплектации на 7 мест, но ценителям такого придется вылезти за 2 миллиона, поэтому мы расскажем о 5-местном Photon Savanna в комплектации лакшери. Здесь помимо базового, конечно, система электронного контроля устойчивости ESP, система контроля давления в шинах, система помощи при спуске с горы DAC, автоблокировочная система ABS, кнопка переключения автомобиля в спортивный режим, система распределения тормозного усилия EBD, бортовой компьютер, управление аудиосистемой на руле, дополнительное оборудование аудиосистемы, 4 динамика, AUX, USB. А еще он полноприводный, развивает максимальную скорость до 180 км в час, имеет огромный багажник объемом 1510 литров и все 2240 литров, если сложить сиденья второго ряда. Photon Savanna с двигателем мощностью 217 лошадиных сил может разгоняться до 100 км в час за 10,5 секунд. А внушительный дизайн кузова не оставит равнодушным ни одного любителя внедорожников. Мощный и стильный, он точно имеет право привлечь ваше внимание. А следующий наш кандидат на ваш кошелек известен многим. Современная классика, живая легенда, модель, узнаваемая по своему фирменному стилю и приметному дизайну, Hyundai Solaris, на американском рынке Hyundai Accent. Подойдет всем, кого интересует экономическая сторона владения машиной, ведь средний расход топлива составляет 5,5 литров на 100 километров пути. В зависимости от комплектации можно выбрать, какую коробку передач, механику или автомат вы хотите поставить на свое авто. Шестиступенчатая МКПП позволяет хозяину экономить топливо, а автомобилю динамичную езду без дребезжаний и чего-то подобного. Автоматическая трансмиссия также шестиступенчатая, по мнению пользователей, переключается с хорошей скоростью, плавно и без рывков. В самой полной комплектации, которая будет стоить 1 миллион 760 тысяч рублей, есть функция удаленного запуска авто. Все, что нужно в холодных погодных условиях: форсунки, руль, сиденья обогреваются. Внутри кожаная обивка салона, 8-дюймовый экран с актуальной системой навигации, которая поддерживает опцию голосового помощника, систему курсовой устойчивости, как и 6 подушек безопасности, формирует общую систему для комфортной и безопасной поездки как для водителя, так и для пассажиров. А задние датчики парковки, 4 штуки, обеспечивают полную безопасность во время парковки и помогают водителю полностью контролировать ситуацию и не попасть в аварийную ситуацию. И пока мы вновь не отошли слишком далеко от корейцев, отличный и проверенный вариант в соотношении цены и качества — Kia Soul. Здесь отыграться можно не просто в комплектации, но даже в цветах кузова. В то время как многие ограничиваются сдержанной бежево-серой палитрой, у Kia Soul есть варианты как классических цветов, так и тех, что скорее можно увидеть в списках модных трендов. Есть такие варианты контрастной отделки, которые не могут не привлечь внимания. Стильный кузов, агрессивная решетка радиатора, отличающаяся от других форм фар, и улучшенный обзор для водителя. Что еще нужно для счастья? Ладно, шутим. За 2 миллиона рублей вам будет доступна люксовая версия. На ней стоит бензиновый движок объемом 1,6 литра мощностью 123 лошадиных силы.
Он комплектуется автоматической 6-ступенчатой трансмиссией, которая работает четко и не вызовет никаких вопросов. Данная версия имеет большое количество дополнительных опций, все мы просто не сможем перечислить. Видео быстрее закончится. В салоне роскошная отделка, просторное расположение рядов сидений, которые разработаны с учетом необходимой поддержки спины как водителя, так и пассажиров. Ну и, конечно, никуда без эргономично встроенной панели управления. Плюсом будет и то, что никаких заметных минусов владельцы авто не отмечают, только незначительные, можно сказать, индивидуальные особенности эксплуатации. Hyundai Elantra – еще один южнокорейский красавчик, которого можно приобрести в весьма плотной комплектации за 2 миллиона рублей. Он выглядит действительно стильно и легко благодаря неперегруженной конструкции кузова, которую вполне можно считать полновесным дизайнерским решением. Если вы в холодных климатических условиях, то автомобиль порадует кожаным салоном и полным пакетом обогрева. А для любителей обустройства интерьеров под себя есть возможность выбрать подсветку салона из более чем 60 цветов. Идеально встроенная эргономичная приборная панель так и тянет к ней прикоснуться. А дополнительным бонусом для любителей новых технологий будет беспроводная зарядка для ваших гаджетов. Система безопасности, возможно, самая продуманная в своем ценовом сегменте. Здесь вполне обязательное уже автоторможение перед препятствием, функция предотвращения бокового столкновения, предупреждения и предотвращения столкновения в слепых зонах и функция удержания курса по центру полосы. В самую мощную комплектацию входит бензиновый движок объемом 1,6 литра мощностью 128 лошадиных сил. В комплекте с ним идет автоматическая коробка передач. Из минусов: некоторые жалуются на шумоизоляцию, особенно на скорости выше 140 км в час. Ну и расход топлива многим кажется высоковатым – 10 литров на 100 километров по городу. В целом эксперты и владельцы считают авто очень достойным. А здесь настало время для чуда, иначе Шкода Октавия в указанные рамки бюджета нам никак не впихнуть. Будем надеяться, что вам повезет и после некоторого ожидания у вас таки получится отхватить ее в самой простой комплектации. В противном случае цена за автомобиль легко улетит гораздо выше нашей границы в 2 миллиона рублей – 20,5 тысяч долларов. Итак, Шкода Октавия Ambition с турбовым двигателем на 1,4 литра и автоматической коробкой передач, которая может разогнаться до 100 км в час за 8,9 секунд, которая на 100 км в городе тратит 5,3 литра бензина. Чтобы взять такую Шкода Октавия, понадобится 1 миллион 876 тысяч рублей. В такой машине, конечно, будет климат-контроль и никуда без базовой системы безопасности, на то она и базовая. А значит, в машине будет больше функций, направленных на сохранение вашей жизни в опасных ситуациях, чем вы успели представить. Правда, не расстраивайтесь, когда увидите не кожаное, а тканевое оформление салона и самые простые колеса. И, наконец, лучшее соотношение цены и качества, по мнению многих экспертов. Некоторые даже называют такое сочетание комплектации и затрат идеальным. В своей базовой форме Kia Cerato будет стоить 2 миллиона 54 тысячи рублей. Если вы согласны, то поехали. Движок объемом 1,6 литра, 128 лошадиных сил и за данную цену только механическая коробка передач. Зато так разгон до 100 км в час быстрее на 1,5 секунды, 10,1 и максимальная скорость выше на 5 км в час, 200 км в час. Базовая комплектация также включает в себя систему контроля давления в шинах, интегрированную систему активного управления VSM, систему помощи при трогании на подъеме HAC, систему помощи при экстренном торможении BAS, антиблокировочную систему тормозов ABS, камеру заднего вида, бортовой компьютер, кондиционер, светодиодные дневные ходовые огни LED DRL. Багажное отделение рассчитано на 500 литров, салон комфортный и вместительный, средний расход топлива на 100 км составляет 7 литров. Когда мы говорили про идеальное соотношение цены и качества, мы не шутили. Наш список подошел к концу. Надеемся, что смогли помочь и кто-то скоро заберет к себе домой своего железного коня. Удачных приобретений, а мы пошли придумывать новые видео. До встречи!